Полицейский нес службу на блокпосту, когда его сбил Lexus LX 570. Происшествие произошло 18 апреля в Шымкенте на пересечении улиц Байдибек-Би и Толеметьева. В результате наезда полицейский получил вред здоровью средней степени тяжести. Водителя задержали на месте происшествия. По данному факту начато досудебное расследование по статье 380 часть 3 пункт 9. Применение насилия в отношении представителя власти в местности, где объявлено чрезвычайное положение, которое наказывается лишением свободы на срок от 7 до 12 лет, сообщили в департаменте полиции. Подозреваемый водворен в изоляторе временного содержания. Автомашину водворили на штрафстоянку. Водитель снимал на камеру, как нарушает ПДД, затем выкладывал подвиги в соцсеть. На видео нарушитель проезжает на красный сигнал светофора, в то время как стрелка спидометра прыгает сразу до 100 км в час. Это произошло в ночь на 12 апреля на автодороге между 11 и 12 микрорайонами Актау. На водителя 1989 года рождения составили протокол по части 2 статьи 599 Кодекса Республики Казахстан об административных правонарушениях, отметили в пресс-службе ведомства. Мен Ситжан Тулмухамбет наурыз айының 30 күнінде Ақтау қаласының 11 және 12 шағын ауданының светофор қызыл түсті өттім. Жылдамдықта асырдым. Балағат сөздерді айтып Ақтау қаласының тұрғындарынан кешірім сұраймын. Полицейские задержали мужчину. Нарушая карантин, он занимался спортом на территории школы. Игнорируя требования полицейских покинуть площадку, он оказал им физическое сопротивление, ударив сотрудника головой. Отмечается, что в последнее время участились случаи применения насилия в отношении полицейских. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье 380 «Применение насилия в отношении представителя власти», предусматривающие наказание в виде лишения свободы от 7 до 12 лет. Задержанный водворен. В Алматинской области за попытку дачи взятки полицейскому на блокпосте задержан 40-летний мужчина. Инцидент произошел 17 апреля текущего года на карантинном блокпосту номер 4, расположенного в Илийском районе. В службу собственной безопасности департамента полиции обратился инспектор батальона патрульной полиции и сообщил о том, что неизвестный мужчина настойчиво предлагает ему взятку в размере 5000 тенге за беспрепятственный проход из Алматинской области на территорию города Алматы. Сотрудники полиции задержали 40-летнего жителя поселка Байсерки. Данный факт зарегистрирован в Единый реестр досудебного расследования в соответствии со статьей 367 часть 1. Дача взятки лицу, уполномоченному на выполнение государственных функций. 6 приверженцев деструктивного религиозного течения из-под полы занимались ремонтом телефонов. По данным пресс-службы департамента полиции Алматы, их выявили сотрудники одного из оперативных подразделений полиции. Ремонтом гаджетов и других мобильных устройств. Занимались тайно в одном из магазинов, расположенных в Житесусском районе города. Нарушение карантина. Отправлял людей. Отправляли людей куда? На ремонт. На ремонт. Не үшін стал. Карантин бұзған үшін. Не себеп? Қалай? Ремонт қорып техника істеген үшін. Полиция қызметкерлеріне не үшін стал? Қызметкерлер телефон номерін звондап келіп телефон жасамақшы болды. За что задержан сотрудниками полиции? За нарушение карантина. Что именно вы делали? Осуществлял ремонт сотовых телефонов. За что задержан? Нарушение карантина. Что делали? Продавал аксессуары на улице. На улице? За что задержаны сотрудниками полиции? Вызвали из дома, сказали за то, что я предоставлял свое помещение своим друзьям. Для чего? Им нужно было сделать телефон. При патрулировании пешим постом замечен мужчина, который шел по улице без маски.
Мужчина подвергает риску не только свое здоровье, но и здоровье своей семьи и окружающих граждан. На законные замечания полицейских мужчина отреагировал агрессивно. Стражи порядка пытались утихомирить его, однако на законные требования сотрудников полиции о прекращении противоправных действий он никак не реагировал. Стал выражаться в их адрес нецензурной бранью, после оказал сопротивление. В отношении 40-летнего павлодарца возбуждены административные правонарушения по статье 476 и 667. Решением суда нарушитель подвергнут административному аресту сроком на 1 сутки. Сотрудник полиции при патрулировании населенного пункта заметил на территории детской площадки женщину, которая, несмотря на режим чрезвычайного положения и сложную эпидемиологическую ситуацию в поселке Каши, находилась на улице с маленьким ребенком. На замечание полицейского о нарушении карантинного режима и рекомендацию вернуться домой жительница не отреагировала, а напротив позвонила своему сожителю. А тот бросился на полицейского с кулаками. В отношении гражданина возбуждено досудебное производство по статье 380 УК РК «Применение насилия в отношении представителя власти». Подозреваемый задержан и водворен в изолятор временного содержания. Пьяный нарушитель карантина был задержан военнослужащими Национальной гвардии. К сотруднику полиции с жалобами на пьяного мужчину, разгуливающего по улице мегаполиса, обратилась женщина. Стражи порядка попытались успокоить нетрезвого нарушителя, предупреждая его о прекращении неправомерных действий. Но мужчина в ответ начал выражаться нецензурной бранью. На законные требования патруля никак не реагировал, вел себя агрессивно и пытался ударить военнослужащих. После продолжительных уговоров войсковой наряд, применив физическую силу и специальные средства, усмирил злостного нарушителя. В ходе установления личности выяснилось, что задержанный является ранее судимым. По решению суда мужчина арестован на 35 суток по статьям 476 и 478 за нарушение режима ЧП и водворен в СИЗО города Алматы. Наказаны участники кортежа, проехавшего алматинский блокпост Натой. Отстранен от работы начальник управления криминальной полиции. В ходе мониторинга интернет-пространства выявлен факт нарушения режима чрезвычайного положения, а также правил дорожного движения, сообщили в пресс-службе Департамента полиции Алматы. По данному факту все участники кортежа установлены, задержаны и привлечены к ответственности. 4 транспортных средства водворены на штрафную стоянку. Также участвовавший в застолье начальник управления криминальной полиции отстранен от работы на период служебной проверки. На 20 суток арестовали алматинца, у которого сдали нервы. После окончания административного ареста в рамках уголовного дела в порядке статьей 128 УПК РК будет водворен в изолятор временного содержания Департамента полиции. В Департаменте полиции Алматы сообщили, что мужчины, оскорбившие и применившие силу в отношении полицейского, привлечены к уголовной ответственности. Их действия квалифицированы по статье 380 УК РК «Применение насилия в отношении представителя власти» и по статье 378 УК РК «Оскорбление представителя власти». Видео конфликта вызвало широкий резонанс. Молодой человек, порвавший куртку на полицейском, извинился, объяснив свое поведение тем, что от сидения дома сдают нервы.